Всем привет! Это Крис Ми, и это шоу «Идеальные вопросы». В этом шоу я буду рассказывать вопросы, и на них-то и отвечать. И все вопросы я брала с сайта Ask.fm. Ну, и мне кажется, можно начинать. Итак, первая, твоя самая бесполезная покупка. Мне кажется, это вот эти часы. Потому что они вообще бесполезные. Вот этот будильник, он постоянно очень громко тикает, когда я сплю. Я его вообще или закрываю подушками, или в другую комнату отвожу. И тем более он мне даже не нужен. Сейчас каникулы. Пришли каникулы, чудесная пора. И лучше все-таки просыпаться под красивую мелодию, чем зынкать вот так вот. Ненавижу. Так, какое у тебя самое счастливое воспоминание с детства? Как мы с друзьями бегали по гаражам, гуляли вместе все. И это было самое лучшее воспоминание из моего детства. Мы все гуляли, и это было круто. Итак, кто лучший друг человека? А может быть, собака? Все-таки, да? Или бегемот? Я думаю, что жираф. Вот это вот вообще круто. Жираф вот самый лучший друг человека. Отвечаю. Какие у тебя планы на лето? Без комментариев. Кто создал наш мир? Боже, что за тупые вопросы? Боже, сколько в тебе сегодня процентов счастья? Я думаю, 100 или 150. Я сегодня в хорошем настроении, и у меня счастье. Бубух! Все очень хорошо. Так, какая музыка отражает твое настроение в данный момент? Я думаю, это. Just waiting for the right move. Так, с каким грехом ты ближе всего знакома? Я думаю, это рассеянность и забывчивость. Вот. И я всегда все забываю, меня это так раздражает. Я, наверное, уже готова даже пуховик не одевать и прям голой выйти на улицу. Ой, простите. Так, какая главная задача сейчас стоит перед тобой? Видите этот табель? Да, у меня в ней 3 девятки, и я хочу их исправить. Я хочу быть во втором семестре, все-таки быть отличницей, и я хочу исправить эти 3 девятки по навколышнему, по математике и по русскому. Даже не знаю, почему не по русскому, вроде бы грамотно. Так, во сколько лет заканчивается молодость? Мне кажется, она никогда не заканчивается. А молодость, она у нас в душе. И даже когда тебе 70 лет, или 80, или даже 100, все равно молодость находится у вас в душе. Вы сами выбираете, старость ли у вас в душе или молодость. Можете в 70 лет пойти на дискотеку и плясать там до утра. Это будет у вас означать, что в душе молодость. Ну или старость, провести все до скончания жизни перед телевизором и пить чай, кофе и просто сидеть и ждать смерти. Но мне кажется, что у меня будет играть в душе молодость всегда. И последний вопрос. Опиши себя с помощью 3 слов. Мне кажется, я смешная, дурная и опять смешная. Ну, я думаю, все. И этот будильник меня все еще преследует. Бесит меня так. И всем пока. С вами был я мальчик, я супербой. Он был. Короче, с вами была Крис Ми. Это было шоу «Идеальные вопросы». Я даже сама не знаю, почему я их так назвала. Ну, потому что я стырю у Кати Клэп, и
я решила что-то свое, ну, наподобие что-то, как у Кати Клэп, создать, но другие другие названия и прочее. Всем пока! С вами была Крисми. Вот уже старость. Я 2 раза повторяю одно и то же. Как можно быть такой старой? Старушка forever. Короче, всем пока. Все, ничего не говорю. Все, блин, где тут выключить? Все, пока.